Здравствуйте, автолюбители и подписчики. Сегодня у нас Chevrolet Lachetti 16 клапанник. Какого года он? По-моему, то ли 14 года, да? Не, он старенький. Ну Просто так, 10 Lachetti 1.4 двигатель, 16 клапанов. Двигатель 1.4, 16 клапанник. Причина. При нажатии на сцепление появляется стук. Стук на оборот двигателя, на оборот коленвала. То есть оборот коленвала делает и стук появляется. Вернее, на каждый оборот коленвала стук. Удар, то есть. Прослушали хорошенько двигатель, где-то внутри стук. Но я обратил внимание на то, на передний шкив двигателя. На передний шкив. При нажатии он маленько отходил вперед, то есть начинает гулять. При отпускании возвращался. Более внимательно смотрение, то есть у нас появлялся люфт. И я говорю, короче, решили снимать поддон, так как было предположение износ полуколец, что и подтвердилось. Вот они у нас на гул. Так. Вот он. Чуть ли не 2 миллиметра точно, наверное, гуляет. Вот она. Два миллиметра гуляет. То есть полукольца вкладышей. Скорее всего и вкладыши. Будем снимать, разбирать. Пока еще не вскрывали, не смотрели. Какие размеры. То есть это или же стандарт, или же первый ремонт. Машина прошла в районе 150-170 тысяч. Почему разбегаем километраж? Потому что на спидометре 130, а по двигателю, судя и по машине, проход гораздо больше. Клиент на этой машине ездит только лишь год. Это он прошел в среднем где-то около 17-15 тысяч. И это, говорит, у него уже давненько. Уже, наверное, с полгода, но это уже появилось. Итак, ремонт тут и ясен. Причина найдена. Вкладыш мы сняли. Третий коренной. И что мы видим? Мы видим, вот он износ. Износ боковой щечки коленвала. Довольно-таки глубокий. Вот с этой стороны у нас нормальный ход. Вот он. С этой стороны у нас здесь нормально все. Ровненько, гладенько. А там износ. Даже сама шейка еще, по идее, практически полирнуть, и тоже было бы хорошо, нормально. Ну и вкладыш. Вкладыш тоже у нас хороший износ. Здесь вот у нас нормальная сторона. А вот здесь вот у нас вот он. Как мы видим, довольно-таки сильный износ. Вот она причина всех причин. Здесь, конечно, можно вкладыши поменять, но проблема у нас с шейкой. С боковой шейкой, щечкой. Что там делать, пока не ясно. По идее, снимать коленвал и в ремонт. Или же новый. Пока это будем думать.